32 спортсмени із шести районів області та міста Харкова з'їхалися до Краснограда, щоб 22 березня взяти участь у супертурнірі з шахів пам'яті видатного шахіста та шашкіста, чемпіона Харківської області Анатолія Івановича Золотухіна. За словами директора спортивного клубу Олімп Віктора, переходи це вже восьмий меморіал. І щороку він знаходить нових учасників. Ми проводимо супертурнір меморіала пам'яті Анатолія Івановича Золотухіна. Анатолий Иванович Золотухин на протяжении многих лет был чемпионом Харьковской области, призером Харьковской области. Сделал большой вклад в развитие спорта в Краснодарском районе. Он был кандидатом в мастера спорта сразу по двум видам. И по шахматам, и по шашкам. Проводил большую работу по организации шахматных турниров. Сейчас его, к сожалению, с нами нет, но его память жива. Спортивный клуб «Олимп» сектора молодежи и спорта Красноградской районной администрации традиционно проводит шахматный турнир в честь его памяти. Это уже проводится восьмой турнир. Значит, несмотря на тяжелое время, экономические какие-то трудности, мы расширили наш турнир. В этом году мы проводили мемориал Золотухина в два этапа. Вначале мы провели детский турнир с приглашением лучших юных спортсменов Харьковской области, а сейчас проводит супер турнир. Я напоминаю всем жителям нашего района о том, что девиз шахмат – все мы – одна семья. Поэтому к нам сегодня приехали наши друзья из Лозовского района, из Сахновщинского района, из Новодолажского района, из Зачепиловского района, из Киечевского района. И ожидаем приезда гостей из Харькова. Значит, в заключение я Ще раз, як говорится, ожидаю хороших результатів на турнірі і приглашаю красноградців Красноградців на школу. У спортивному заході взяли участь доньки Анатолія Івановича Золотухіна, Вікторія Нікішина та Валентина Порегудова. Вони поділилися спогадами про батька та побажали учасникам меморіалу, успіху та перемоги. Я хочу всіх вас поблагодарити за те, що ви прийшли. Принять участие в этом конкурсе. Я думаю, что папа это видит и очень рад. Потому что шахматы для него это была его жизнь. Он их любил, наверное, за мудрость. Он любил общаться с людьми, любил людей. А шахматы мог играть с утра до вечера, у него очень много было друзей. Постоянно принимал участие в соревнованиях. И не просто принимал, а побеждал. У него была большая воля к победе. Благодаря шахматам он был всегда окружен массой друзей, которые были соратники его. Желаю вам принять участие не просто, а победить, добиться хороших результатов. Каждый год мы встречаемся, каждый год происходит такой замечательный турнир. Хочу всем участникам пожелать, главное, здоровья, удачи. И главное, чтобы каждый надеялся победить. Фортуна, удача пусть вам улубається. Удачного турніра Свою часу добре знав Анатолія Золотухіна, тренер спортивного клубу Олімп Віктор Лактіонов. За його словами, це була щира людина, яка любила спорт, зокрема, такі його види, як шахи та шашки, і усіляко пропагувала їх серед молоді з Анатолієм Івановичем Ми багато років знайомі. от він їздив на блосенсрування по шахматам, учасу пірці района. Вот. Мы с ним, ну как, он отличный спортсмен, как человек, конечно, он доброй души. Вот. Всегда он допустим, и помогал, и показывал, как играть. Ну, я думаю, это самый, так сказать, самый хороший человек очень. Недаром люди помнят о нем до сих пор. Світла пам'ять Анатолій Іванович. у підсумку. Призові місця в меморіалі пам'яті Анатолія Золотухіна розподілилися наступним чином: перше місце у майстра Фіде з Лозової Андрія Калюжного, друге у кандидата майстри спорту з Лозової Валентина Дятичко, а третє у кандидата майстри спорту з селища міського типу Сахновщина Валерія Скорлупкіна. Кращим із красноградців став Віктор Чернишов, вибравши п'ять очок із семи.